Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Журавлев в центровой перед ФСРкой открыл, пожалуйста, какие-то эмоции после игры? Наверное, сейчас самые свежие эмоции. А, эмоции прекрасные, хорошие и немножечко присутствует разочарование. А, скажем так, был, была наша игра в четвертой четверти, когда вели 7 очков. А, скажем, Не смогли удержать, не справились где-то в защите, где-то в нападении. А, но, опять же, очень рад, что выиграли. Выиграли, как, как мы обычно это делаем, на Валидоле. Очень сложно было играть, когда абсолютно каждый человек, который знает, что такое баскетбол в Украине, каждый говорит, что фаворит, фаворит Днепр, фаворит Днепр. Очень сложно настраиваться на такие игры, потому что от нас все абсолютно ждут очень многого. И это... Добавляет очень много давления на ребят, которые, скажем так, чуть менее опытные, чуть, менее, чуть меньше сталкивались с этим. Но собрались, выиграли, рад, доволен, счастлив. А фактор, когда домашней площадки это плюс или минус? Получается, если давление так, как видишь, только от статуса фаворита. Да. Где бы мы ни играли, все равно. Кто-то что-то где-то будет говорить, и это будет до нас доходить, и это будет оказывать свой отпечаток на нашу игру. Но тем не менее, очень приятно играть дома. Очень приятно, что выиграли, что проходим в финал и завтра будем встречаться с Одессой. Они а не смотрели. игру. да? Ну, да. Непосредственно по Ну круто, завтра будет, значит, прикольная игра. Ну, я люблю играть против сильных оппонентов. Если он сегодня показал прекрасную игру, значит, завтра поборемся. А, да, я не знаю, как они сыграли, я не смотрел игру, я не, не делаю этого перед игрой. Сейчас приду домой, и покушаю, наверное, буду смотреть сегодняшнюю игру, чтобы сделать какие-то выводы, посмотреть на двух новых американцев одесских и посмотрим, как они адаптировались к команде, какие комбинации, что, как они играют. Спасибо. Спасибо большое. Наверное, достойная финала игра. Вот было видно, что ни одна команда не хочет уступать. И, и свелось все к таким индивидуальным, наверное, качествам, да, где уже мы пытались что-то сделать командно, но в конце концов все это свелось к игре какой-то один на один. Мы старались меньше страховать, мы старались своих лучших защитников выпускать на лучших нападающих Киева, и в какой-то мере нам это удалось. Да, мы должны чем-то жертвовать какими-то бросками с периметра, вот, потому что наши большие не всегда успевают наверх но, опять же, это все-таки принесло результат. Мы получили очки из-под кольца, использовали там полностью свои преимущество, которое у нас было. Ну, еще раз повторюсь, игра достойная финала. Я думаю, зрителям было интересно до последних секунд. И всегда были две команды были на расстоянии одного броска. Очень хорошая напряженная игра, как, в принципе, наверное, любая игра за титул. Мне третий раз подряд финал, финале, четвертый за последние пять лет, и как-то такая тенденция очень четко вырисовывается в том, что э, полуфинальные матчи это всегда жуткая небольшой. По сравнению даже с финальными. Мы не берем какую-то завтрашнюю игру, я смотрю, пока детство потенциального соперника. Просто вот анализируем, но уже сегодня... я думаю, что не устану повторять. И мое личное убеждение, что полуфинальная игра всегда самая тяжелая. По крайней мере для нас. Это было в Харькове в прошлом году, это было в Киеве в позапрошлом году. Э -э всегда полуфинальные игры, наверное, самые тяжелые, потому что команды к ним очень хорошо готовятся. Э очень плотно разбирают э игру противоположной команды, то есть есть время на подготовку. К завтрашней игре уже такого времени не будет. Э уже больше зависит от индивидуальных качеств игроков. Ну, я надеюсь, что хватит. Мы все-таки играли много игр вплотную. У нас было и за неделю три по три, по четыре игры. Вот. Я надеюсь, что ребята восстановятся. И, конечно, уже я думаю, что игра, зрелищная игра не будет, но интересная она будет. Мартин не пол, неделю назад, и сегодня. Два разных партнера, плюс Брюс Мейси, на ну, сегодня они просто были лидерами команды Одессы. И они сегодня показали свой истинный класс. И наша задача будет их остановить завтра. Да, в Одессе мы их видели, но это были совершенно другие люди. Один из них не играл вообще. Вот, да. Сегодня у нас была та же самая задача остановить сейчас остановить Крика. Завтра будет... Немножко другая, другие люди, но задача та же. Другой вещь, другой крик.